Клейки на рот стали популярным методом борьбы с храпом и улучшением сна. На видео мы видим, как это все происходит. Да, храп уменьшается. Храп усиливается при дыхании через рот за счет вибрации мягкого неба. Да, происходит увлажнение носовой раковины. Почему? Мы стимулируем дыхание через рот, усиливается образование слизи и происходит увлажнение. Да, улучшается качество сна, но у тех, кто спит рядом с вами. А вот кому смертельно нельзя использовать эти наклейки, читай в описании.